Discovery 25. Не работали стеклоподъемники. Ну, сейчас они тоже не работают. У человека сгорел предохранитель 7,5. Он на реле стеклоподъемников идет. Походу вот в этом блоке коротыш сидел. Получается, у него 7,5 сгорел. Поставили 30-амперный предохранитель. 30-амперный предохранитель не сгорел, но сгорела проводка. Вот она на фишке. Вот он, этот провод. Вон там, вон, я его расчехлил уже до кудова. Далеко-далеко. И он все равно поплавленный везде. Он мог другие провода расплавить, потому что он оголенный. Теперь придется его весь, покуда он расплавленный, всю проводку просмотреть. Это надо вот эту косу. Походу будем сейчас ее наружу вытаскивать все и проверять всю проводку. Здесь я чуть-чуть разобрал уже, посмотрел. Но здесь вроде провода уже все целые. Где-то он туда вот, получается, туда дальше поплавился. Сейчас будем разбирать. Так, в ремонте у нас Делика. Не работают поворотники, приборная панель. Вот сняли переднюю торпеду всю полностью. И тут вот куча у нас замыканий разных. Вот вся проводка. Это которую вытащили. Это вся, которая была замкнутая. Эти провода заменили. Сейчас вот с этим блоком разбираемся. Тут тоже куча разных замыканий. Сейчас будем восстанавливать далее. И с сигналом еще тоже разбираемся. Так, сегодня у нас на ремонте ЗАЗ Шанс. Вот. С неисправностью. Нет прогревочных оборотов и холостого хода. Глохнет на светофорах. Компьютерная диагностика ничего не показывает, ошибок нету. И вот по опыту решили сразу проверить РХХ, регулятор, и по диагностике выдвигаем шток, он не работает, то есть не выдвигается. Моторчик жужжит, а сам шток не ходит. Также проверили ЕГР клапан, он все в норме, все нормально. Проверили давление насоса, насос тоже нормально. И вот сошлись к такому мнению, что не проблема в регуляторе явная. Сейчас будем его менять. Исправность. Вот РХХ, регулятор. И вот мы меняем шаги. А у нас не сдвигается он с места. Видите, он как стоял, так и стоит. Вот это первая неисправность его. Так, проверяем датчик дроссельной заслонки Марк II. И на тот контакт. Видите, также замыкается.